Хочу снять небо. Какое небо страшное. Капец. Хотела закат снять. Какие-то черные эти самые полосы. Темные. Прям полосы. О, Господи. Ну вот сам закат темный тоже. Вот. И вот они черные. Прям полосы черные, полосы черные. Это что за такая хрень? Фонарь не включается. В общем, метет на улице, метет. Ветер на улице. Ночь. Прям метет, заметает. Снегопады. Самое. Вот фонаря поставил. Пошла ночью в туалет. Такой витрина. Вот. Вот так вот. Порошит. Ветер дует. Буранище, короче. Может дороги занести. Только выйду я сейчас к дороге. Смотрю. Буранище. Заносит. Это самое. Села снег. Припорашивает. А здесь что творится? Посмотрим. Значит, закрыто на несколько раз. Вот. Посмотрим. Ночь. Замело. Вот такая красота. Светится соседи. Пурга какая. Вон под фонарем. Так, дверь у нас не это открытая. Что она у нас открытая? Вон. Снегопад. Снегопад, снегопад. Не лети мне на косы. В общем, ураган, снегопад обрушился. Вот. Вот с этой, с ящика лишнее все улетает. Вон она. Летает сверху лежит. И сейчас этот мусор по всему этому самому. Такая неприглядная картина. И летом так и. Крышки нет, нафиг по 10 штук таких ставить. Дороги засорять. Бестолочь. Вот у меня в мешках лежит пока, потому что сверху лежит все. В общем, пойду дальше спать. Доброе-предоброе утро. Доброе-предоброе. Вот так вот светит солнце. Ага.
Такой в юге нету. Бурана, который я снимала ночью. Вот. Маленько дорогу замело. Я бы сказала, снега-то немного было. Вот, маленько выпускаю гусей пока в стайке. Это самое, буду чистить, чтобы они мне под ногами не мешали. Вот. Вот и приготовила я им тут отходы немного. Сейчас буду эту корзиночку для яиц соберу. Утренние яйца соберу. Вот эту шелуху им, эту скорлупу курям. 2 яичка и это. И дам Рексу. И вот это после ананаса. Корочки дам этому мырчику. Да, мырчику. Вот. 2 яичка. Яйца раскрошила этим котам дала. Вот сейчас. И Рексику. Вот. Рексик. Нам и хороший мальчик. Нам яички. Вот как собаки едят яйца. Ну, давай. Давай. Вот первые яйца он ест. А потом корочку будет брать. Вот. Это первое, что дала. Пока. Так, только дорогу как замело. Ветер в югу я снимала 3 часа в 4-м. Так, припорошила. Я бы сказала, не сильно, но ветер был. Это какая-то прям, это, вьюга такая была. Припорошила, я бы сказала, немного снега. Что это? Ерунда. Вот. И такой небольшой ветерок. Небо прочистилось. Ага. Вот. И надо будет, сейчас я управлюсь, это почищу в стайке. Надо будет обязательно, ага, маленько морозец есть. По руке мокрой закрывала дверь сейчас. Надо будет это воды набрать в эту бочку воды набрать сегодня. Потому что возможно будут морозы. Это начнут понижаться морозы, возможно. Стайка пока пусть открытая. 11 штук гусей пересчитала. Так, что у нас стаечки надо подчищать. Все позасрано. Это нифига они не едят. Вот эти вареные что-то. Гуси. Так, Рексик, ананасик. Сухарик и ананасик. Ананасик тебе. Иди. Дай, чтобы мне вот туда, вот туда. Вывалить нормально. Ну-ка, ананас. Ну-ка, ананас. А запах какой от ананаса. О, вкусно? Вкусный ананасик? Вкусный? Вот. Вкусный ананас. Так, птички были без этого самого. Сейчас кота я запустила. Кот где-то всю ночь шарился. И искорка тоже на улице была. Вот. Воды надо им набрать. Так. Ага. О, графенок графиню фигарит. Ой. Активный такой, это самый, я смотрю, парнишка. Графиню поимел с утра. В общем, чищу я проходы и управляюсь. Гусей. Яичко гусиное. Вот так вот они прячут. Тут просто так не найдешь. Молодушка снесла. Яичко. Вот так вот грязное все. Ногами вытаптывают, затаптывают.
это самое прячут. Вот первое гусиное яйцо будет у нас собранное за сегодня. Гусиное яйцо. Так. Еще посмотрю в этих. Вот. Ага. Все, спрятали и пошли они. Всё. Прячут капитально эти яйца. Фу. Солома попала. Лексик, говорю, мальчик жует свой ананасик. Мальчик. Так, а я подчистила здесь и растрясываю это, ну, сено, поевшее солому. Так, вот. Ага. Дорожку вот начистила навоз. Надо будет тоже его вынести, чтобы не скапливалось мне тут. Ага. Ну, тут, чтобы не скользко ходить. Вот, освежила. Так, дальше дадим мальчику эту самую корма. Пока еще. Ну, по мешку-то бы еще влезли. Корма по мешку. Ага. Ну, пусть. Так, мальчиком что мы кормим? Мальчик. Ты моя радость, ты моя радость. Ты моя радость. Ага. Еще не поила я его, потом еще попою. Мальчик. Ананасик засыпали твой. Ага. Еще маленько положу. Не полные ковшики. Иди сюда, иди. Воды ждет. Ой, за нее опять это самое глаза курям. Ну, попою, ладно, мальчика попою водичкой. Ждет он воды, потом будет есть. И куры ждут корма. Да. Воды сколько у нас? Полбочки, да, надо набирать воду. Полбочки. Сейчас пока туда-сюда воду. Курям надо налить воды. И воды там будет мало. А морозы, возможно, после такого урагана вчерашнего, ночного. Вот так вот мы пить захотели. После ананасика, после ночной. Это самое. Ну давай, пей. Давай, мальчик. Вот. Мальчика немного почищать. Вот здесь вот он вывалил. И там аккуратно понасрал. Вон, а так все более-менее так вот. Мальчика чистоплотный. Стены более-менее так. Напился? Ага. Любит он с этого ведерка пить. Любит. Кучка этого комбикорма и воды. Так, дальше продолжаем. И соли можно немножко. Хотя вот так вот немножко соли можно. Ага. Руку надо сполоснуть. От соли. Так, дальше. Так, а пока еще одно яйцо у нас, тут фонарь не светит. Набираем этот комбикорм курям. Набираем курям ведро комбикорма. Перчатки сняла. Ждут они корма. Хотя это самое, на ночь им еще давали, так корма были. На ночь давали. С утра они ждут свежих кормов. Толпа большая. Вот. Большая толпа этих самых курей, петухов.
Все активные, потому что это самое витамины. Тут все есть. Все в этих есть в кормах. Что надо для курей. Вон курочка, которая болела, вроде ходит. Вон маленькая. Значит, сейчас я вам вывалю. Сейчас. Так. Куда поставить-то ведро, чтобы не упало? Сюда поставлю. Чтобы не упало. Эту чашку я возьму. Корзиночку. Вот. Так. А рукавицы-то мои вот они, что ли. Сюда я их положила. Думаю, чьи рукавицы. Так, что такое? Ага, гусынька, нестись. Нестись еще. Ну, сейчас зайдете, сейчас зайдете. Сейчас зайдете. Так. Соберем яйца. Вот пока одно гусиное. А потом мы вывалим эти корма. Потом. Пока они с ведра все шлепают. Дайте-ка, это вода. Сюда поставим. Вот сюда. Сюда. А то воду мне тут еще. И сами искупаетесь. Там морозы впереди. Все пусто. Все пусто. Вот они. Не видно яйца. Что-то фонарь не включается. Вот они яйца. Так. 4 штучки было в одном гнезде. 4. Так, здесь курица сидит. Ну, ладно. Пусто. Пусто. 2 яйца. Вот уже 6. 4, да, 6. Пусто. Ага, курица сидит. Ну, пока ничего нету. И вот сейчас под рыженькой посмотрим. Есть. Всё. О, есть. Так, 6, 7, 8. 7, 8. Так, подожди. 8. И 9. Вот белое яйцо хорошее. Это крупное такое. Так, подожди. 9 штук. 9 штук яиц с утра. Одно гусиное, 9 это самое яиц куриных. Вот, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да, 9 яиц и одно гусиное грязное. Видите, какая красавица. Да ладно. Застеснялась. Вот так вот они корма, вот так вот шлепают, едят корма, едят, уже верхушку съели. Ага, графенок ходят со своими графинями все. В общем, высыпаю им корма. Ага, гусынька нестись, собирается нестись. Гусынька пришла. Ага. Где-то орет здесь. Вон она. Сейчас я вас запускать буду. Сейчас. Набираю воду. Пока тепло еще. Тепло. Гуси на улице не заходят. И пока тепло. Дует ветерок. Такой. Вот. Притихли все. Чуть поменьше полбочки воды. Вот. Вода как бы еще есть, но еще. Ой, надо шланг засунуть. Чтобы она не падала. И следить за шлангой. Да, курочки. Лампы ничего не греют, потому что тепло на улице. Пока еще тепло.
Еще клюют они, тут у меня зерно. Хорошо, активненько так. Ага. Дверь прикосяк стали. Ага. Пусть тоже у них выдует. Вот. Везде соломку постелила. Осталось мне принести сено. Мальчик растет мальчик у нас. Хороший мальчик встает. Да. Получает он сейчас у нас вкусности всякие. Да, получает. Праздничные. В общем, и передают магнитные бури. И вообще, в общем, в этом году я, муж и муж, кстати, он все таблетки пил, и у него это было нормальное давление такое, а нынче тоже повышенное, и таблетки пьет, повышенное давление у него и у меня. Я еще так сильно не пила, только этот кардиомагнит, только иногда, и то не всегда. Это самое, маленькую таблеточку пила, кардиомагнит. Вот. И в этот Новый год мы оба с ним, вошли в этот Новый год с превышением веса своего, вот, с превышением давления крови оба. Вот. Вчера я мерила, у меня было 159 давление, и нижнее тоже под 100 подходило. Вот. Вот такие дела. Настроение, конечно, это самое. Чувствую, что да, давление шпарит. Вот. Особенно оно у меня проявилось, когда этот самый. Так у меня постоянно тоже вот головные боли, вот у меня головные боли были, вот у меня головные боли были. Вот я себя плохо чувствовала, если в моих видео, вот до этого еще. А когда YouTube замедлился, вот это вот ожидание, что это, вроде надо смотреть видео, там я эти сериалы постоянно смотрела, тоже в одном положении, кстати, по много серий смотрела все, сидя, в одном положении все это. Увлеклась этими сериалами, ага, вот. А потом, когда завис, еще и нервничать, и это самое, вот сидишь, вот оно должно, это самое ожидание. Я там еще фильм «Тайга» смотрела, охота было досмотреть его. Прям меня это бесило, падла. Потом я уже почитала эти комментарии, и это маленько так вот пробежалась, а там. Это самое, ну, чем кончится кино, и успокоилась. Вот. И все это отразилось на здоровье. Вот сейчас вот иду, у меня прям это зашкаливает. Видать, это самодавление зашкаливает. Вот. Много сахара я стала есть. Много. Это сахар, конфеты-то не покупали. А эти сгущенку банки вареные, все вареное. Зефирки делала. Это для себя. Это самое. Я-то их и съедала в основном. Зефирки помажу сгущенкой с этим, с маслом с растительным. Много ела, да. Булочки тут у нас сладкие. Ну, булочки-то раз всего готовили. Это самое. А эти конфетки сладкие, короче. Вот. И я почувствовала, что и завышение сахара, возможно. Еще не измеряла я сахар. Сахар я еще не измеряла.
Но я почувствовала, что да, что-то не то. Вот. В общем, болезни. Дальше не это самое. Но вот в этом году надо делать больше этих движений. Вот мы прошлись вчера. Это, и, конечно, посмотреть охота была, как кто украсил эти свои эти самые дома, так что. И для здоровья мы сейчас будем это лишний раз прошлись, то я одна буду ходить, прохаживаться обязательно. Вчера сбегала в магазин, купила бутылку кефира и этот бальзам себе, это самое, вот как он называется-то? Не бальзама не было. Ну, этот, под мышками мазать, так как уже забыла, как его называют. Вот. Все, и маленько растопки картона там взяла. Вот. Хлеб был, я не стала покупать хлеб. Хотела этот, как его, этот самый черный такой, его не было. Это один белый хлеб был. Не стала я покупать. А вот чисто пробежалась, дезодоранта вот я взяла под эти подмышки мазать. И это, и бутылку кефира. Все, кефирчик мы попили. И это самое, в общем, лишний раз пробежаться ради физкультуры. Вот, ради физкультуры. Могла бы, сейчас хлеба не надо, можно было и не ходить. Дезодорант там еще маленько есть. Но прошлась до магазина, прошлась вокруг деревни, немного тут походила. В общем, это... А так все бы сидела около компьютера. Вот у нас одна точка. Это компьютер, это фильмы, это видео смотреть, просматривать. Все интересно было, каждое видео. А сейчас замедленный там смотреть невозможно. И я даже рада, что это самое. Ну, так рада, не рада, но что двигаться больше будем, больше двигаться, меньше сидеть. Это как толчок нам, это самое. Вот. Лишний раз сходить животных покормить, посмотреть, как у них там дела. Вот сейчас с удовольствием почистила в стайке, с удовольствием, чтобы подвигаться. Да, мальчик? С удовольствием набираю воду, с удовольствием. При большим вон воды уже скоро этот самый будет. Да, чтобы у нас запас был, когда морозы будут. Нафиг нам, мы водичку любим пить, мы водичку любим, у нас бывает каждый день, в день по несколько раз мы любим водичку пить. Вот. Сейчас наберу и сено гусям принесу, гусей загоню в стайку. Когда все дела сейчас сделаю, вот, гусей загоню, сено им дам. Вот это все телодвижение, все некие телодвижения, вот. Что можно было, муж пусть набирает туда-сюда. Нет, надо тоже самой двигаться. И ему тоже, ну, он на работу ходит, сторожит там. Есть телодвижения свои. Вот. И зарядочку. Перестала я делать нынче зарядку. В том году еще делала, более-менее вес был, как бы так, нормальный. Это для моих лет. И более-менее себя чувствовала. А перестала зарядку делать. И подпрыгивала, и руки поднимала, и присядку делала, приседания. Это самое, и наклоны делала. Это в те года, это я все в Тимиртау себя подкрепляла, что там ремонты делать. Вот. И поэтому зарядку делала. Из-за этого, чтобы это.
сила была там туда-сюда. А вот нынче надо начинать зарядочку делать для здоровья, для здоровья. Иначе, и, конечно, давит погода, давит. Вот так, с таким здоровьем, с таким весом, с такой жратвой, ели тоже чебуречки, там то все, жирненькое все. Вот с таким весом, это с жратвой и здоровьем, и этим, как сказать, без движения, можно сказать. Вот, начали этот год с высоким давлением. Это сахар, я так думаю, тоже поди превышает. Вот. Вот так вот. Надо измерить тоже. И посмотрю, может быть, это вот пока туда-сюда буду. И не пила я никаких таблеток, надо какие-то таблетки будет со врачом это самое найти для снижения этого самого давления. Вот. Ну, пока не буду я обращаться в больницу. Вот как мгла перекрылась это самое солнце, туча наполовину углом. Вот. В общем, всем доброго денька. Всем доброго денька. Всем здоровья. Обратить внимание. Это на свое здоровье надо обратить внимание. На то, на свое, как это самое. И, в общем, диета вот это соблюдается не после, после инфаркта, там, после этого, как оно называется-то, а уже начинать до этого соблюдать, норму приносить, эту зарядку какую-то небольшую делать, вес свой скидывать, лишний ни к чему, он сильный такой вес. Вот. Так, надо выключать. Полная бочка. Полная стоят. Выключать видео, воду. Вот, набрала пока это самое, набрала воды. Все, набрала воды. Сейчас шланги соберу. Вот. Все, доброго денька всем.